Пройти можно? Нет. А кто вы такой? Военный. Военный? Да. И вы военный? Или милиция? Военный. Военный? военный. То есть вы граждане пускаете для участия в массовых заходах, да? Пропускаем. Пропускаете? А вы знаете, что ограничение может быть только лишь по решению суда. У вас есть решение суда? Мы обращались к вышестоящему начальству. Вы сейчас нет, совершаете преступление. Достоверение До я стоящий. увижу? Нет. Нет? нет. Свечи, Тогда нет. ты преступник. Полицейский избегает. Полиция. Вы обязаны прекратить правонарушение. Вы не можете ограничивать граждан брать участие в массовых заходах. Статья 39 Конституции Украины. Уже все. все. А, как, как, все Я понимаю, у нас... Здесь, как, все, ну тут сумасшедший дом, вы что, не видите? Президента все, не только не что не встречали нет? с хлебом и что-то теперь нам тут оставаться и в костюмах домой идти, извините. Право держава. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы в списках есть, мы президента встречали в аэропорту, нам нужно зайти переодеться. А главное ну, У вас... А он хочет а называть фамилию. есть? Да. Да. А ваши? Кто собирает ваши? документы? Вас чекая покарания, господин преступник. Вас в том, в том числе. Неграмотность ваша вас не спасет. Нет, ну, ребята, они же выполняют приказ. Какой приказ? Незаконный. Вы ну, найдете четыре человека, которые здесь были. Незаконные нет, они не обязаны нет. выполнять. Без в том числе здесь. Вы близко не подходите, а то они могут и камеру забрать. Это же преступники. Давайте про преступника. Стенером. Та я не йду. Боротися с оружием. Наведіть на преступника объектив, я ему прочитаю. Значит, стаття 39 Конституції України. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації, про проведення яких завчасно оповіщаються органи виконавчої влади. Обмеження щодо реалізації цього права може встановитися судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки. У вас є рішення суду, господин преступник. Ви зараз порушуєте статтю 39 Конституції України. Там там. Я... преступники всі Зафіксую. А це в тому числі. 1. А как твоя фамилия, господин преступник? Как твоя фамилия? Проходите вы. Вот, черт. Проходите. Полицейские, прекратите правопорушение, обмешивание прав громадян. Проходите, пожалуйста. Можно проходить? Нет. Капитан, а, э, от, скажите, уберите этого какой? преступника с рамки отсюда. А, вы такой же преступник, понятно. Поясните, пожалуйста, почему я не могу пройти? Ну, у В у каких списках? Кто говорил. составил эти списки? Решение суда есть у него, а Администрация. Администрация. Вы выполняете чей указ? Незаконный. Чей указ вы выполняете здесь? О, негодяй, сказать? блин. Кто вам дал указ? Вы не представились, вы не документы, кто вам дал указ. Да этот? что вы с ним на вы разговариваете? Это вообще... Нет, ну как... Мы же нормальные люди, по-моему, нормальные. Поэтому я сейчас... Я не нормально к нему Чей обращаюсь. Указ вы выполняете. Ты негодяй, должности, нарушающий должности. права граждан. Вы выполняете определенный указ. Вы же при должности. Понятно. Как тут же приказ? Дядька, вот тут. Ну, зовите его сюда. Дядько. Там и спросить, дядьку, дядько, да? Ваш дядько. Дядько. Иди к супер. Це девої де. вы старший, сядьте. Не, вы старший. А да шо? что? Да мы что-то разговариваем с хлопцами. Слава Украине! Ну вот хлопцы какие такие гарные у вас стоят. Мы скажем, можем мы пройти? Не скажи, не Скажем что? Да у нас, нам запрещено. Вот старший. Так вы что звали вас старший? Ограничивайте. Здесь нету места прохода. Место прохода определены. А кто, кто, установил, кто установил это какой? Вам дали кто-то установку да. Да, начальник Кудо. Начальник УДО? Да. А кто это? Это тот, который руководит здесь всей, все вот этой... Управление ДР Шафаруна. Ага. Всей Начальник... Но... жизнью. Областного? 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 Какого областного? Областного области? Если вы хотите пройти, вот ну, там со стороны Шадинова есть ты, ты, место для прохода. Иди вы, к черту, к... блин, имею право я снимаю. А что зачем? тебе надо, а ты? Зачем что это? тебе а надо? А зачем ты, ты такой ты же преступник или что? Хочу снимаю, позволяет мне Конституция. А что ты хочешь? Что ты Ну не пустили меня. Ну и все. Ну стойте, слушайте, не вы. Я свое право знаю. Тише ты. Тише ты. Стой, молча. Мы пришли с поколением. А ты не трогай, я не буду с тобой разговаривать. Он сказал дядька, вон мой его дядька, я позвала дядьку. Дядька. Да это из той же команды. Да иди, это вы пойдите. Куда мне пойти? Это вы куда хотите, туда идите. Бог полиция. Ваше удостоверение. На каком основании? На основании закона Украины про национальную полицию. Удостоверение ваше. Понятно. Так уже преступник. Я, я, я из за этих полицейских, я не могу пройти. Я в Порошенко стояла на Майдане 22 ноября 2013 года. Я не могу даже пройти. Я защитник вот этих всех обиженных наших. Женщина, я не могу... я на не а как ваша фамилия жизнь? Скажите мне. Вы представитесь мне тоже? Ну, я могу сказать. Не, ну я ну, просто. Вы ко мне обратитесь, я вам представлюсь. Я ко мне не Ты. Ты преступник, ты преступник, не можешь при, при выполнении служебных полномочий пользоваться своим личным мобильным телефоном, понял? У тебя только автоматичный, Засобы фиксации, и может быть, быть за стусовами. на работе, он не может встать в лицо. Это пишет. ты на работе, я обязан предъявить свои полномочия, подтвердить. Я хожу и выясняю, кто же все-таки дал такие указания. Кто? Может, они вот сюда Люди, которые... вот сбежали, вот четыре человека, они все вот сюда сбежали. И... Поэтому мы сюда и зашли. Они уже сюда приезжали, все стоят. Все люди, которые находятся в данный момент сейчас на площади, проходили через, через турники. Мы все сто процентов. Там стояли, да? На сегодняшний это, день три родствен... места. Это родственники всех этих полицейских, которые принимают христиан. Я списки не составлял, и я не правил здесь. Пошли на тот турникет. Пошли.

Против людей а позовите вот этого полицейского и прочитайте ему статью конституции пригласительные есть а вот пригласитель у нас 39 -я статья конституции прочитайте пожалуйста житель этого района что я не могу пройти сейчас вот граждане 39 статья конституции граждане имеют право собираться мирно Без зброї можна вже переходити рішення суду. Так що ребята... обмеження обмеження щодо реалізації цього права може встановитися тільки судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки та громадянського порядку. Воєнний поліцейський? з метою запобігання. Заворушення чи злочини. Це вже для них дуже сложно. Для здоровья, здоров'я, населення, все О! або захисту права, свободи. Это это свободы. особый этот гражданин. Сейчас подойдет старший и вынесет решение. А кто старший? Вы старший? А вы ж обязаны. Государственная служба. Ви зобов'язані припинити правопорушення. Ми ж вам правопорушення. Ми виконуємо наказ. Є правопорушення. Ви виконуєте незаконний наказ, якщо ви його виконуєте, государство на охороняє має стаття 60 конституції. Незаконні прикази ви маєте право не виконувати. А статтю 39 Вам тільки що зачитали, що ті обмежуватися має право, ми ви маєте право тільки на підставі рішення суду. У вас є рішення суду не, не пропускати сюди людей? Нема. Согласно статті 40 Конституции, я имею право обращаться до будь-якої службової та посадової особи. А вы зобов'язані розглянути и надати відповідь. Чей наказ ви Скажіть, Скажите, пожалуйста. А мы узнаем... А какой? А? Полиции? Полиции, а? полиции Крамотовщина? Сейчас подойду. Мы узнаем вашу фамилию, товарищ старший лейтенант? Зачем? Моя фамилия. Ну, вы сейчас сослали, что выполняете... На основании выполняете... закона Украины про национальную полицию. Ру... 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 Не обязательно, читаете? можно фамилию просто назвать. Я вам покажу удостоверение. Пожалуйста. Конечно. Інспектор, <титут> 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 старший лейтенант міліції. Ну, діє до Антон, початку Володимира. До початку. Ну, зараз нас всіх пропустять, бо всі роз'їдуться. Так, і, і хто він по должності? Старший лейтенант інспектор. О, старший єди. Все, всіх все, можна пропускати вже. Нельзя ще не ну але все тут. А ви старший? Ні, ні, не вы. Тоді ви нам не до нас. Не до вас ми. А хто ж старший, а? А, оцей з наушником. Так, уже можна пройти, вот, да? Нет, нет. А чому режим пока ще? Режим. А хто режим установить? Відповідно до статті 39 Конституції України обмеження щодо участі в масових заходах можуть Застосовуватися тільки на підставі рішення суду. У вас є рішення суду? Що мене знімаєте? А що ви, на що не можна, звісно знімати? Що ви мене відрізаєте? Хочете туди затягнути? Так а хто нам заборонив тоді зараз? От вашому вашій особі? я же вам сказал, и на закон про органов державной власти. Добре, а у вас есть, вы можете подтвердить повноваження ваше? Звольно закон державного. То есть фамилию он не называет? Это никто не называет, они ж... Да, ну, полицейского.

Выход свободный. Я так я должна сделать в этом случае. Сколько вход стоит? А нам как раз фотографироваться и надо с президентом. Скажите, как

а вы лужа? У меня жужет долго. Лё, что пора добрали? Захотела. Или что пора наброситься на средине? Что, выходите в кадр сейчас? Хотите в кадр. Можете не знімати. Бо ви робите злочин, я повинен це зафіксувати. Ну, громадян не пускають для участі прийняти участь у масовому заході. Заходять, і виходять. Ну давайте ми зайдемо. Ми Зараз громадяни вийдуть усі. А, то це, це громадяни, а тобто по цю сторону не громадяни. А це преступники

Я назвал что-нибудь про суверенитет, вопрос, сказал, брат. сказал, да что-нибудь про суверенитет, а? Есть какой-то вопрос? Вопрос есть. Как Почему -то? ты выполняешь незаконный приказ? Нету незаконных приказов. Есть незаконный Нету приказ, На данный момент ты его выполняешь. Преступник. Держал на Охороны. Хорошо. Что? Хорошо. Говорю. Законы, то нормативно-правовые акты, в те части, еще суперятся Конституции и часть и читайте. Все статьи, которые вы называете, не совпадают с вашими словами. Алло. вот типичный, блин, пример дуболома. По-другому уже нельзя. Я жду, чтобы пройти, а вы мне тут чепуху <coughs> рассказываете. Команда поступила, оловянный солдат. Я могу так стоять день. Я могу стоять больше. Ну давай попробуем. Кого? Можно идти? Можно идти? Можно идти? Ты проиграл. Так а кто даст указания? Просто не забыли? наших з вами відповідальність продемонструвати Донбасу. Чим відрізняється життя на окупованих територіях, де панує злочинність, знущання над правами людей? І тут на звільненій території, де має панувати закон і порядок.